Добрый день, Николай. Здравствуйте. Как-то так тихо акция эта снялась, что никто ничего не знает. Ну, Можете объяснить. Как тихо? Ну позвонили мне знакомые люди с определенных органов. С и... каких органов? Ну не хотел бы я. СБУ? СБУ тоже ребята звонили. Так, о чем? Ну, о том, что можно потерять здоровье немножко в эту ночь. Поэтому пришлось тихонечко свернуться по пограничному и уйти в подполье. То есть что-то планировалось там по вашей уборке, да, какое-то мероприятие? Ну, может, дезинформация, не знаю, но информацию всегда нужно обрабатывать. Где-то все-таки чуйка, может, сработала, не знаю. То есть почему-то звонку вы просто снялись и все, да? да? Да, Страх сработал, да? Нет, я не боюсь, просто со мной же были еще люди польские коммунисты приехали, они же там вне закона. Вот. Гражданские люди, ну, чтобы не пострадали, как говорится, другие. Так все, Республика Совета умерла? Нет, почему умерла? Я думаю, мы будем продолжать борьбу народную. Я таким образом, когда открывал республику, кстати, можете посмотреть мой комментарий в Одноклассниках, есть такой человек, бездомные военные Украины. Там все я сказал, перед свертыванием республики весь комментарий. Ну, если вы не знаете, значит, могу прокомментировать еще раз. 19 с чем-то я объявил, что республика свернутая. Свернутая. И достучался до всех. Так как были уже люди в этой республике. Были гости официальные, милиция признала все документы на лесо. Власть пока думает, там же много головы, не думают, докладывают, тратят деньги. Вот. Показал, что любой человек, любой человек в нашей стране может сделать свою республику. Вот любой человек. По законодательству да. это возможно. Да, вот я законодательство со всеми бумагами, не нарушая закон Украины, это показал. Может Всем. вас просто пугнули? Нет, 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 это будет дальше бороться. То есть я хотел показать, Не, что у, милиции что... своя республика, у пограничников ну, своя понятно, республика, это, да, и ли, тому подобное. Может вас просто обманули, что кто-то нападет на вас? Пугнули, чтобы вы сняли Вроде... Вы знаете, я в первую очередь поднял очень большую, большую проблему милиционеров, пограничников, СБУшников. Министерство обороны, МЧС, ну не будем перечислять всех. Все люди сейчас, которые там служат, боятся остаться без работы, чтобы могли прокормить своих детей. А все они снимают квартиры, снимают реальные квартиры, в работают люди, все силовые структуры. И даже гаишники меня поддерживают. Даже гаишники те говорят, мы брали по те взятки, если бы нам дали бы хату, какие вопросы. А тогда приходится этой палкой зарабатывать на этот факт. Прошла информация, будто бы кто-то вам пообещал решить жилищный вопрос. Ник никто мне не звонил, никто мне не говорил. Никого я не слышал. Угу. Дальнейшее развитие. Ну, дальнейшее стороны. развитие, значит, с 9 часов утра до 18.00. На том же самом месте я открываю народное собрание. У людей, которые проблемы есть, народ собрались, подписали, прокуратуру дали, пускай разбирается. А мы считаем, что народное собрание это решение. Если прокуратура считает, что народ неправильно поступил, то не зачем нам такую прокуратуру. А подруги ну, во, по, по второму или как там еще вам сказать. Второе. Вы думаете, прокуратура, кроме отписок, что-нибудь способна родить? Нет, прокуратура не молодцы. Прокуратура молодцы. Там сидят люди, которые принимают безграмотные заявления на человека и грамотно отвечают. Понимаете, о чем дело? Но она, например, не видит, там безграмотные люди сидят. То есть было заседание Минской Рады по тому же дому на 1 мая 59 -я. Суд сказал, что это незаконно. А депутаты знают, что это незаконно и при, не принимают это дело. То есть депутаты заранее нарушают закон. Же а прокуратура, прокуратура mm. видит это? Или там может безграмотные люди или не видят? Почему она не возьмет их, не арестует сразу? Хватает ихнего нерешения в Минской Раде. А начальница говорит, я не могу не подписать. Я знаю, что это незаконно. Ну, Но меня закон давит, я должна подписать законное это решение или незаконно. Давайте чужие проблемы уберем немножко в сторону. Ну, почему? Ну? Вы же все-таки в прошлый раз все-таки сказали, если мы решим, вернемся... мы, решим свои, мы решим свои проблемы военные, вернемся. К вам. Мы что, про гражданские забудете? Нет. Гражданские, которые присоединились к армии, к народу, мы будем эту, народ поддерживать. А тот народ, который не присоединился к армии, естественно, что мы скажем? Если оно вам а не надо, то зачем? Мы будем Почему ж нет никого? Ну, смылись с площади, с Майдана Королева. Кому присоединяться? Давайте вернемся к вашему вопросу. Может вам взять участок земли, да построить дом какой-то. Власть дает вам землю? Нет, она мне земли не дала. Вы сказать. обращались? Обращался. Когда, как, каким давно. образом? Давно. И к кому? В обращался. Горы с полком, потому что с Дыбой да, сам землю не дает. Ну, да, да. а грубо говоря, миску владу я подавал. Так, дыхание, а я... выделить збирание да, делянку. Да, Выделили? Нет. Верьмову дали. Да, говорят, нет вильных делянок. Письмово вам так отвели? Устно. В прессе отвели. В Вам ответ пришел отказной какой-нибудь. Ну зачем, если люди в прессе сказали... Да или нет? Нет, наше нам люди. Нет. Все. Не пришел. Вам известно, что буквально на днях депутаты Горсовета получили участки земли, да, которых вас... нет, как вам отвечают? Да, так я удивился, как это нет, они получают. просто смешно, понимаете, в чем дело. Я вот хочу обратиться к прокуратуре. Почему? Для меня нету, а для них было. Почему нету, а для них было? Возьмите, разберитесь, товарищи прокуратуры. Налоговую я прошу полностью прокомментировать, где снимают жилье. Воинская милиция, гаишники, пограничники, избу полностью проверят. Пускай проверят, где не снимают. Вам известно, известно о том, что сотни квартир, которые стоят на балансе городской власти, сотни используются официально как квартиры для конспиративных встреч сотрудникам МВД, СБУ с агентурой. Есть такие за казенные деньги. Есть, есть. Знаю. Известно вам об этом? Да. Даже знаю на, которых, на некоторых квартирах кого ловить. Сами понимаете. То есть вам ни земли не дают, ни жилья, mm. а для других все это. Ну просто не ожирели, расслабились немножко. Понимаете, в чем дело. Сделали рабов. Так вот смотрите, ребята, власть. При рабовладельческом строе у рабов была крыша над головой и кушать что было а у нас наверное уже феодальный строй в Украине на данный момент значит в понедельник вы выходите это какое число у нас будет? В понедельник число? Да. дата? Так, посчитаем какая Я дата? сегодня сегодня первое завтра второе третье число 3 третье июня число. 2013 да. года да. вы опять выходите с акцией да. ну уже другой да, да конечно потому что э, голодаю Никто не слышит, не видит, не выходит. Обращаясь в областную радио, даже не принимают заявление. В областной радио нашей даже не, при, не, не принимают, не регистрируют заявление. Чиновник говорит, если я не понимаю, что здесь написано, значит я у тебя не приму. Рыжук, поменяйте безграмотных своих специалистов. А кто такой Рыжук в Житомирской области? Ну не знаю, не знаю, но ставленник чей-то кто-то его поставил. Я думал, баянист, в конференсье. Не Нет. знаю, не знаю. Там я видел в газетах Интерес Житомирский, да. где описана моя проблема. И тут же фотография ружика, ходит, улыбается. Ну, смею за то, то смею за последний. А народу уже на все надоело. А какая специальность у вас вообще, воинская или. Специальность у меня воинская. Заканчивал я Киевское высшее дважды краснознаменное училище связи имени Калинина в 1995 году. Служил в разные места, где коротко, где дольше, но такие основные, скажем. Профиль службы? Зенитно-ракетный пол. Командир взвода связи восстановил помощь взвод, который был разграбленный, нерабочий участник президентских стрельб на мы Чауда в 1998 году. Потом при развале украинской власти обороны Украины Агалив полностью восток. Было предложение перевестись или органы внутренних дел, или в государственную пограничную службу. Ну, так как э, органы внутренних дел уже на тот момент зарекомендовали себя с отрицательной стороны, все-таки я перевелся по гран войска Украины, который командовал э, покойный Банных, царство ему небесное. Поговаривают, что все-таки не сам ушел. Ну, это слухи, неоправданно, не знаю. Вот. Был начальником зам начальника заставы, потом начальника заставы учебной Варшанцы, это в учебной части по войск Украины под Черкасами. Научил связистов, которых не хватало на границе новосозданного ну, созданного государства. Поехал с ними на границу, город Котос, подряд. Потом строил заставу Кучерганы с нуля возле Приднестровья. С секретным документом вы имели отношение? Да, потом оттуда были нюансы, перевели мне в Житомир на повышение. Возглавлял батальон, и так как по ран в войсках связисты, специалисты не ценятся, потому что медали получаются другие, а связист есть, есть связь, то ну и хорошо, нету связи, иди сюда. Я перевелся в окремое видео оперативный отдел оперативного регионального управления, где меня учили старые закалки КГБшники, все-таки Барановская являлась восьмым делом КГБ, что правильно было при Советском Союзе. Вот они мне и воспитывали. Вот. Оттуда, когда я начал бороться за договор, который мне воинская часть по договору должна оплачивать за квартиру, вот. меня сначала понизили в посаде, ну, дурачки, поймите. Брочки, самые настоящие. Понизили посади, но увеличили доступ к секретности. Вот. И оттуда уже меня уволили на пенсию. Как этот доступ к секретности увеличили? Ну как, короче, статус это... подняли, ну, да? Конечно, конечно. Это был, например, э, секретным документом, а стал как, совершенно секретным. А, это, то есть, чтобы да, не это человек, лишнего, да? Это... Не, ну, что, пожалуйста, можешь более секретную информацию читать. Самое главное, что характеристика в тюрьму не примут, тюрьму не примут, но до да, секретной информации допустили, да более секретной. А как же так получается, что мне в характеристике стоит одна самая положительная сторона, это уметь хранить государственную тайну. Как же человек неадекватный, умеет хранить государственную тайну. Хочу спросить этих бестолковых пороничников, которые сейчас э, находятся в гран войсках, которые книги не читают вообще. Как такое могло случиться? А случиться это могло вот так. Чем тупее люди, тем легче ими управлять. Спасибо Там очень. действительно секретная информация какая-то такая шла, или не, это все? Не, очень серьезно, да, конечно. Не? Ну, читаешь и смеешься, ребята-генералы по 30 лет, ну так, образно по 30 лет, молодые, пишут такое, что ну, просто грамотному человеку стыдно читать такие документы. То вас выносили прямо за руки-за ноги с территории части, да, да? Да, выносили, когда меня выгнали за, за неуплату с квартиры, то я попросил командование свое переночевать. Мне предложили казарму с контрактниками. Вот. Ну я не гордый офицер. Пришли, значит, на КПП, переночевать с женой на комендатуре с контрактниками. И шо... Ну, не пустили да и все. То есть жену не пустили, так как не является военнослужащий, а это режимный объект. А я так как служу, мне пожалуйста. То есть оставили на, на улице. На да, как, как собаку подыхать но я не брошу жену, на улице. Хотя она прописана там же, где я со мной по гарнизонам каталась. Везде. И детем его каталась везде. Терпела. Семейные, и не побоялись, что не это... Не семейная с... неурядица, это угу. самое, как все на свете. Да. И не побоялись, что эту секретную информацию где-то в сердцах бросите в лицо? И могут апеллировать. Или там бросать-то нечего, наверное. Почему есть, есть, есть что, есть что. Например, э, насчет Белоруссии очень мне не понравилась информация. А я, как э, мать у меня еще добывал, и белорусская, то, извините меня, э, так действовать, когда народ Украины не знает, что мы делать будем с Белоруссией. Стыдно. Меня просто Стыдно. Удивляют умственные способности вот этих всех. Службистов, сейчас трамвай проедет. Всех этих начальствующих сотрудников секретных служб. коль вы имели доступ к такой информации. Зачем же вас выбрасывать на улицу, рисковать государственными интересами? Вот меня эта логика, конечно, удивляет полностью. Это Тогда же у товарищей банных, старший офицерский состав увольнял только он, а Литвин переначал, ставил доверять своим региональным швайкам, чтобы они самостоятельно могли решать вопросы по старшему офицерскому составу. Это говорит о том, что товарищ генерал-полковник, придя с фискальной службы, командует войсками. Вы вы... Мы много, mm. ну, безграмотно войска. Вы, вы же носитель mm. информации секретной, с вами так вот обошлись и так обходятся дальше. Это же государство рискует, наверное, своими интересами, а вдруг вы из досады возьмете и выложите эти все интересы где-нибудь. Нет, эту случае У меня все-таки, какой бы я ни был черноротом как мне говорят, или неадекватным, у меня четко стоит государственную тайну хранить умею. Все на том же месте в тот же час.